У сестры нахожусь на огороде. Собачку ихнюю снимаю. Собачка называется овчарочка. Молодая еще. Молодая овчарочка. Так вот. Вот ломаю дрова. Сейчас. Вот костер. Иду за водой. Сейчас водички, потом шашлык жарю. Сейчас пойду схожу к соседу, водички наберу. Там они шашлычки собираются жарить. А я пиво с ними не буду отмечать. День рождения, праздники вот эти. Мне запрещено, потому что отмечать их. А сейчас пойду водички наберу. И посмотрим, что будет дальше. Вон какая-то женщина сидит, по-моему, алкашка. Рука до сих пор от сидушки трясется вот так. Закололи. Здесь стоять должна одна машина. Такая машина. Ну, это я не буду говорить, чьей-то машины. Вот такой вот знакомый есть у меня на машине. Такой ездит. Сейчас наберем водички. Того мужичка спросим. Юрка, можно набрать водички у тебя? Ну, огород, ну. Да, спасибо, Юрка. Кстати, заметьте, я не матерюсь здесь. Я 20 лет не матерюсь и чувствую себя хорошо и легко. Мне не так плохо, как тем, кто матерится. Вот. Вот посмотрим, машина, смотри какая. Это машина полиции. Рука трясется, потому что меня психиатры сильно закололи. Мне сейчас тяжело работать. Рука трясется рисовать, допустим. Ну, какая-то девушка, посмотрим, кто такая, как она выглядит. Идет. Руки трясутся. Закололи меня. Ну, там один убийца был. Убил 15 человек. Его наградили еще. Полицейский военный был. Наградили его, этого полицейского. И он сейчас живет, ему мало. У него коттедж. Хорошо там живет. Ему, говорит, мало денег. Вот его еле оттуда выгнали. Потому что его награждали там то иконками. Иконку Божьей Матери, то еще чуть. 15 человек. Он меня чуть тоже не убил. Заколол сильно. Я до сих пор мне плохо. Отхожу. Вот несут мне воду. Водой сходить. Вот, спасибо. Да. Большое. Ходил за водой попросил. А ты что сидишь? Да, я воздухом дышал. Нормально. Блядь, навоняло, это мать дышать не стала. Сейчас чуть что на войну тебя пошлют, да? Да ну мне плохо. Война же там с украинцами идет. А мне-то я при чем? Я в армии не служил, мне похуй. И свои. И тебя тоже позовут. Да нет, До 60 лет будешь воевать. я в армии не служил, у меня нихуя нет. Ладно, пойду я. Ну сигарету шкурнул где-то. А я не курю же. Такие машины. Если человек в рай не попадет, но у него такие машины есть. Он богатый, а я бедный, но я в рай попаду. Что может быть лучше? Правильно? Вот еще какая-то собака. Вот идет дорожка, ведущая к нам, колейские системы и на этот, на дачу, на огород нам. На огород. Идем на огород, там живут. Вот машина моей сестры. Она сейчас уехала в город. Вон дети, видимо, уже там. А чё, я уже пришел. Я забыла, и ты не догадался. Привет. Пухнет, я не знаю, как его надо. Снимала ловко. А те, которые боятся, те боятся. Ну что там какие-нибудь... И смотрела, как меня снимают. А те меня били блатные. Чуть не убили меня. Не боялась. Вот так вот. Вот овчарка еще маленькая, не выросла. Ах ты. А, давай поиграемся.
Прыгает. Ну-ка, тихо. Тихо. Мухтар. Ну-ка, тихо.